что ж, супер тяжелый вес. Последний завершающий бой этой матчевой встречи против кубинцев. Напоминаем, что все это проходит в столице а Кубы, Гавана. Огромная арена, которая вмещает 15 тысяч зрителей. Ну и Игорь Шелазуцкий наш. Основной супертяж последнее время только его мы видим. А в ринге Виктор выхлест после тяжелого поражения. А пока что не выступает. Георг Шевозульский, так уж один из наших Людей, які закохали усе, бо ж останні двобій проти Росії, якраз ігор не боксував, але там у палаці спорту така серйозна фотосесія у нього була. Ну, кожен підходить до Шовозуцького Сфотографуватися, поспілкуватися. Така дуже колоритна особа. Наш ігорик. Ну і суперник сьогодні лен'єр Перо. Піон фан-американський. Ігор у Гвадалахарі 2011 року народився у 92-му. 23 роки цьому спортсмену. Ну і супер-хеві, супер як офіційно називається у світі серії боксу. Цей хлопець є другий, а першим у Супер Хеві є. Филиппо Рогович, и выступая за Остану Орландс. Роговича мы помнятаемо, борцували против нашего Ростислава архипенко два сезона тому. Да, очень сильный хорват один из лучших действительно в этом дивизионе. Но у Кубинца сегодня есть все шансы обогнать Круговича за победу единогласным решением или же досрочную. Дают 5 баллов и таким образом... Так, за И за раз. Перо, Шевазуцкий... 12-й в серии боксу. О, две последние перемоги підняли, значит, Шевадзуцького. Да, ну и, наверное, главный вопрос этого поединка: что сможет Игорь Шевазуцкий противопоставить скорости и технике кубинского боксера. Тони Гермайн. Рейфри из Канады. Этим ринге. Ну и пятерка осудим а на ваших экранах. А кому, конечно же, нужно прессинговать, идти вперед с учетом обстоятельств. Я сейчас подеваюсь, даже еще Секундомір пішов, це таймер не почав працювати. Ще таймер працює, а ось і титр забули натиснути. Що ще що може працювати і більше, ніж три хвилини. Знає він, головне, що таке. Він дізнався, що таке перемога. І дві поспіль. Да, ну, там режисери трансляції вже празнує перемогу. Нащупывает, нащупывается свою дистанции. Щодоцький идет вперед. Головне за счет перво зараз боксується. Він може стати першим. Да, Очолити рейтинг. Супертіжовим е -е, Тільки Перший номер рейтингу ліцензію на розвістій ігри. Ну і Джозеф Джойс, як ми сказали, він сьогодні вже переміг мексиканця. Тричі 47-48. Він, він тобто, вже британець на дану секунду є другим. Ось такий бій за першу позицію Хорогович Перо і Джозеф Джойс. на дистанции держится кубинец. Работает на отходах. Ух, неплохо сейчас Шевазутский дотянулся до соперника. Право через руку. Хоть и уступает, конечно, и в скорости Шевазутский, но с таймингом все в порядке. На контратаке пробивает. Вообще очень здорово вырос как боксер. Шивозуцкий. На учах просто действительно вырез. Да, если в прошлом сезоне он тоже был в составе кризских атаманов, но не выступал, а работал больше как партнер То в этом сезоне посмотрите, что творит, как работает изящный Шивозуцкий с учетом своей комплектации Корпусом поработал. Неплохо атаковал в этой трехминутке. на фоне кубинца очень-очень неплохо смотрелся наш Игорек. Так, закрывался вид ударов суперника. Думаю, не просто подобраться до Шевозуцкого. Сейчас старник Куби это понял. прибор, хочу приборка Шевозуцкого. Для него сегодня задание серьезное. Тут 10 -9. Перо берет первый раунд. Внимательно слушаем наставление главного тренера. Наш супертяж. Да, я думаю, с учетом того уровня, который уже демонстрирует Шумазутский, за ним может даже и Начаться охота менеджера професіонального. Перу намагається пробити. Одразу тікає подалі на два кроки вічевозуцького. Зараз зачепив нашого українця. І не підпускати до себе. Розумію, я тут впевнений, серйозна різниця у Азії. Вот Также сима соперника Мишева Зудского. Очень жесткие, глезкие, акцентированные удары Кубинца по корпусу. Он пробивает. Да, тут, конечно, финты в исполнении Кубинца. Часово, так, термін більш футбольний, але кубинці не настільки хлопці технічні. Тут я з тобою погоджуюсь. Тут справжні кінти. 4-0 зараз на користь команди Кубадомадорес. Вони нас не залишають третіми в групі. Залишити нас, ну, як, залишають поки що, а повністю залишити нас в третьому групі можуть британці, якщо переможуть ще Мексику. Зараз триває цей бій. І після першого двобою 1-0 на користь британців. Мексика програє. Да, всього-то дві перемоги ще нужно британцям, щоб українські атамани пройшли вперед. Вот такий казус. Ну, а наш Шимазуцкий продовжує идти вперед. чуть ниже пояса сейчас пробивает кубинец. Серийная работа в исполнении Шевазовского. Да, одиночные удары тут не помогут. У нас серийная работа. В общем, желательно подобраться поближе Шевазовского и запереть у канатов соперника. Но это очень тяжело физически сделать. Все-таки разница в весе и только легок на ногах кубинец. Поэтому возможность Удачно маневрировать, быстро уходить на, на безопасную дистанцию. Да, первый раунд намного лучше провел Шелазуцкий, во втором Кубинец, конечно разошелся. Да и пока что жодного раунду мы не выиграли на Кубе. Жодного. Ну, будем откровенны. Мало кто и рассчитывал на победу в сегодняшней матче встречи встрече против лидеров не только нашей подгруппы, но и в целом в семейной серии бокса. Э -э но ну, а не забываем. Опа, 10-9 туда отдал Шивазузскому один из судей. Спасибо ему, конечно, за это. Но не будем забывать, что украинская команда единственная, кто сумел взять хоть один балл в встрече с кубинцами. Помним, это было в Киеве. Две победы были за нами. Да еще многие считают, что Матвейчук там заслуживал, чтобы мы подняли руку. Вообще могли победить кубицы Так что мы и так отметились во встрече с кубинцами. А так, по большому счету, конечно, смотря на то, как действует э, эта команда, как легко добывают победы, преимущественно со счетом 5-0, вообще э, станов... стоит вопрос, зачем им нужна эта сильная серия бокса, если они так легко побеждают. Тут уже даже интриги никакой, и всем понятно, что, скорее всего, кубинцы снова победят. Но, конечно, команда Казахстана другого мнения. Они также уверенно идут в своей подгруппе. У них такое же количество баллов. Пропускает через Шевазуцкий. Рефери остановил. Так, вдивился в очи Шевазуцкому. что там ничего нет. И продолжил. Хотя так же суперник развернулся и спиной куда-нибудь там попрямовал в кут. Да, я, честно говоря, думал, что он будет отсчитывать обычно, если его остановил. То после тяжелой атаки отсчитывает стоячий нокдаун. Но рефери этого не сделал. Возможно, ему показалось что-то другое. Вашка, тоже вашка нашим хлопцам там. Да, ну, мы видим там в инсайде болельщицы даже с... Маленьким да, ребенком наблюдает за происходящим в ринге. Как проводит двоечку, ну, ведущий Шивозуцько. Мы трошечки загрался Шивозуцько, захопился атаками. Неприемные два удара, очень неприемные два удара в щелоку от Но мы знаем, насколько Игорь стойкий парень. Он выдерживал не такие тяжелые удары. Конечно, не хотелось бы, чтобы он принимал их на голову. Але стойкість одно з головних качеств для боксера. З цим компонентом все в порядку. Так, для початку є фундамент серйозний, у Азуцького. Ми будемо за нього вболівати. Хлопець характером. Знову ж таки, повторюсь, закохав публіку у себе. Здрігав, скільки скільки фанів у нього з'явилося. Всі пізнаються Азуцького. Лоррейтный спортсмен. Да, достаточно харизматичный такой я. А парень. ай сейчас, конечно, жестко пробивает кубинец. Работа корпусом, то, что нужно когда вспоминает об этом, мы видим промахи от кубинца. А чаще бы качал маятник Ігор Шимозуцький, закончил очередной раунд. Ці хлопці, здається, з першого двобою насідають одну і ту саму групу. Може, Как руку ставит жестко и кубинец, как заворачивает кулак. Ну и снова один из судей отдал шевазутскому, но двое других все-таки отдали перо. Но в любом случае, ну, все, одно, третий раунд завершился. Судьям группа ИЕ стоит це команда. Так кожного знает. Вот да, это, скорее вот. всего, скамейка запасных. Так, И... Там придавится хлопец на дальнем плане. Еще раз покажут. Убилому кашкети Рисланди Салон. Да, племянник легендарного Феликса Савона, который тоже сегодня в Риксайде, он тоже сегодня наблюдает за действиями. Кубинских украдителей. Когда еще Феликс выступал на, на любительском ринге, такого понятия, как всемирная серия бокса, не было. Так, ну а ми ж вам нагадаємо, що по перше завтра, у неділю, після програми про футбол, Флойд Майвезе, Романі Пакьяо, бій століття, ну а вже за тиждень. У прямому ефірі на телеканалі 2Плюс 2 зранку е, перший бій це головний бій андеркарта наш хайтек Василя Ломаченко буде захищати свій титул WBO. ну а суперник Гамальєр Родрігес Наступний бій одразу після Василя. Ну, Тут годі ще й казати, ходмайвезер проти Мані Пак'яо. Все це у прямому ефірі на телеканалі 2+,2 2 рівно за тиждень. Да, и можно сказать, что для Василия Ломаченко серьезный шанс продемонстрировать все свои умения на весь мир. Можно только представить себе, сколько внимания будет ä, привязано к этому поединку Пакьяо-Мэйвезер. По ну а выступая на разогреве, буквально перед этим событием, конечно, внимания будет тоже достаточно много. Так что Вася может... Серйозно повисить свой рейтинг, свою узнаваемость в Америці. Ну, цей рейтинг також стаємо з кожного двобоєм. У Васі немає суперників таких, які обирають. У нього ну, прохуйте, які лише бію прохід кар'єри і вже другий захист Так, да, Вася зустрічається з кимось із списка. то только с первыми номерами. Конечно, мы уже слышали, что Василий Ломаченко горит желание боксировать за объединение поясов с другими чемпионами. Но пока что у промоутеров другие планы. Берегут они своих чемпионов. Падение не видно было, что там произошло. Вот. Не нокдаун. И снова зупинка. Осень в белом кашкете как раз и Савон. Завершение раунда на таймере. Были на 37. Ну, я ж говорю, там Святкують да, празднують победу, так що, мабуть, нам не стоїть обрати внимания. Тут таймер. Тут капат, ми бачили. Вилітає Шава Дзуцького. Йде на суперника. Нікого не боїться, що Вадзуцький це головне, за що ми його любимо. 10-9, все трое судей отдают Игорю Шевозуцкому. И счет 38-38 на карточках двух судей. Ничья, как вам это нравится? Так, ну и вот, вот он... так вот. Лыше тут звернули увагу. Демонстроит задал, еще я режиссеры на Кубе. Давай, Горок, можешь еще и зачепим? Да, может, еще и одержим хоть одну победу в сегодняшнем матче в встрече. Пошел вперед. Смотрите, какая роскошная атака от Шевозуцкого. Работает корпусом, промахивается Кубинец. Да, хорошие задатки у Шевозуцкого. Конечно, уже видно, уже стало сказываться в его действиях. Да, м'яч. Чесно кажу, самому даже аж не віриться. Чот такой счет судейських записок. Но ми це спорити не будемо. Не-не, нам нас все влаштовує. Ми за Шевазуцького. Ми розуміємо, навіть якщо, ну, не візьмемо жодного балу. Перемога Шевазуцького. Сунчик пішов до останнього. Не просто так ми сьогодні дивилися, не просто так вболівали. З норка по Да, ну не а так, Він а... сам так звенітований, ну, тільки розійдеться боксувати, бити суперника і Зупин. Ну а в верхне даже така небольшая пауза, это, это секунди отдыха для Шивазуцького. І може йти знову атаку. Дихання українець. Убийц. Да, такова, честно, нужно продемонстрировать свои морально-волевые. Говорю Шевазутскому, доработать эту концовку, последний раунд, показать характер. Хвилина до завершення вже навіть менше цього раунду. Якщо з таймінгом все добре там Лезуцький має, має йти вперед то з останніх сил. Є шанс у нього видряпати цю перемогу. Да, последние секунды идет вперед шевозуцкий На контратаке опережает Кубинец. Ну и так уже тут больше танцев со стороны Перо. Шевазутского есть конкретная цель. Танцевать он будет Все. А ну, здивуйте нас. Да, кстати говоря. Ну, раундный Гирша не с четвертым. Да, да, абсолютно не, не, не хуже, так что есть шанс, что еще и Шевазутского подымут. Ждем с нетерпением отношения результата, но уже, скажем, еще раз напомним, что результат уже мы залезли. Выхода, да, выхода украинских атаманов в следующий круг зависит от британцев. Могут ли они сегодня в Мексике одолеть мексиканцев в первом поединке в супертяжелом весе? Джозеф Джойс одержал победу и... и свою справу сделал, да? Да. в вперед, пока еще информации нет. Ну, а тут нас может приятно, очень приятно удивить Швозуцкий. Давайте дочекаем. Да, на самом деле, конечно, если выиграет Шевазуцкий, то Пинец теряет шанс занять первую позицию в рейтинге. 47-48. Наш будет. То же самое, 48-47. Непонятно, что позже. Снова 48-47. Победитель. Разделенное решение судей. А Кто-то там поставил Шевазутскому, но двое все-таки поставили кубинцу. И таким образом разделенным решением побеждает кубинец и не обгоняет, кстати. Троговича. Троговича, потому що за таку победу не єдиногласним рішенням, 5 балів не дають, по-моєму, дають 3 бала. Ну а так він вже третій, другий Джозеф Джойс. Що, шановні друзі, такий був цей вечір. Не будемо поки що казати цей сезон, тому що ми зараз, зараз залежні від Мексики, а вони програють британцям Ну, на даний момент там лише 1-0. Але якщо британці виграють... Тому що пройдемо далі, навіть попри цю поразку. Ну на жаль, це Куба. Тут щось таке казати. Дякуємо за те, що були разом з нами. Для вас коментували я, Володимир Кобальков. Я В'ячеслав Паначовний Держим кулаки за наших і за британців. Дякую, обов'язково почуємося.